Еще год назад все было спокойно, пока Razer не объявили о том, что они разработали свои собственные свитчи для клавиатур. С небольшим опозданием, но Black Widow 2014 все-таки попала ко мне на стол, так что давайте разбираться. Для начала бегло о самой клавиатуре. Бегло, потому что кроме свитчей от прошлогодней версии она практически ничем не отличается. Итак, поверхность матовая, но отпечатки видны, и в итоге после месяца использования клавиатура быстро засаливается. В прошлом году, кстати, покрытие было лучше. Провод толстый, в оплетке и заканчивается, как обычно, двумя USB и двумя штекерами. Раскладка не изменилась. Длинный Shift, одноэтажный Enter, F-ки смещены вправо. Слева 5 макроклавиш. Кнопка FN активирует дополнительные функции F, такие как управление звуком и треками, игровой режим, в котором отключается кнопка Windows, управление подсветкой и запись макросов на лету. Делается это просто. Жмакайте на кнопку записи, потом на кнопку, которая будет отвечать за макрос, потом, собственно, макрос, а потом снова на кнопку записи, чтобы сохранить. Можно делать это во время игры. Я пробовал в стратегиях, прикольно. Ну и давайте перейдем к самому интересному. Переключатели. И первый сюрприз. Написано Razer, но под ним логотип тех самых Keil'ов. Keil — это более дешевая версия Cherry, которая производится в Китае. Некоторое время назад Cherry то ли потеряли, то ли передали китайцам патент, и они начали делать свою версию этих переключателей. Тут-то их и выцепили Razer, для которых, судя по всему, Keil делает брендированные переключатели. Возьмем Razer Black Widow 2012 с переключателями Cherry Blue. Возьмем Razer Black Widow 2014 с переключателями Razer Green и Tesoro Labero Supreme с переключателями Keil Blue. По поводу Keil'ов в интернете пишут, что их производство дешевле, правда не знаю за счет чего, но наверное за счет материалов, а также пишут, что они недолговечны. Но я этой информацией подтвердить не могу, потому что для того, чтобы такое говорить, нужно пользоваться клавиатурой хотя бы год. У меня этого года, собственно, нет. Пока что мы имеем переключатели, которые щелкают не так, как Cherry. Да, Cherry мне нравится больше, но не факт, что я бы говорил то же самое, если бы сначала не пользовался Cherry, например, Keil'ами или Razer. В общем, я тут долго клацал, очень долго клацал, и в итоге я ни хрена не понял. Короче, я даже пытался с закрытыми глазами тут определить, клацать, какая из них какая, и какая из них легче, и какая из них прям туже, какой из них ход легче, отдача круче и все такое. В общем, 3 раза мне давали разные клавиатуры, и 3 раза я ни хрена не угадывал. Может, у меня руки такие нечувствительные, я не знаю, но ни хрена ни разу не угадал, где Cherry, где Keil, где Razer. Потом я позвал экспертов, левых просто людей, они просто взяли и поклассали, какие из них больше нравятся, какие из них туже нажимаются и так далее. Здесь самое легкое нажатие — это Cherry Blue. Самое легкое нажатие, но это может обусловлено быть тем, что клавиатуре уже 2 года, ей активно пользуются и просто механизм разработал. Но по факту здесь самое легкое нажатие, самое приятное и самая чувствительная тактильная отдача. Здесь в Razer'ах нажатие самое жесткое, тактильная отдача четкая, но не такая четкая, как здесь. И Keil средняя жесткость, но самая лучшая тактильная отдача. Как-то так получилось. Это по поводу использования. По поводу качества и долговечности пока что ничего не могу сказать. Если вы что-то знаете, то милости прошу в комментарии. Но только если вы не где-то там что-то в интернете прочитали, а если вы реально и владеете какой-то подтвержденной информацией. В общем, это был небольшой обзор клавиатуры Razer Black Widow 2014. Shake.